Приветствую вас на HowFixit. В этом видео покажу, как заменить вентилятор в ноутбуке. Для разборки вам понадобится отвертка Phillips единичка, отвертка Torx T8, пластиковая лопатка и пинцет. Еще рекомендую в процессе ремонта использовать магнитный коврик и раскладывать каждый винт шаг за шагом во время разборки. А особенно это актуально в случае с этим ноутбуком. В этой модели ноутбука используется много винтиков разных размеров, и очень важно их не путать во время сборки. В описании под видео оставлю ссылки, где вы можете купить все необходимые инструменты для разборки.
Если в вашем ноутбуке не работает вентилятор или сильно шумит вентилятор, тогда стоит задуматься о его замене. Купить новый совместимый вентилятор для этого ноутбука можно по этому номеру детали. А также в описании под видео оставлю ссылку, где купить новый вентилятор для этого ноутбука. Ну что же, на этом все. Вы были на How Fix It и до скорого!